как вы в Сергей Пороханову Борисович. попали? А мама нашла объявление. Я вообще я мечтала попасть в ансамбль Моисеева, в ансамбль Пятницкого. Но так получилось, что мы приехали в тот момент, когда наборы все были закрыты, а там все очень в этом смысле строго. И тогда мы стали искать какие-то другие, потому что я с детства занимаюсь танцами. Я занималась в Киеве в ансамбле «Кияночка». Кияночка, это что значит? Это значит Киев, ну как бы киевляночка. Понятно. Ага. Вот. И С 5 лет, да, вы занимались? да, с 5 сначала был барвиночек, из барвиночка я перешла в Кияночку. И там уже я занималась вот 4 года, получается, даже больше. И мы переехали, и надо было продолжать. В общем, везде наборы были закрыты, и мама нашла объявление, идет набор в студию при То Театре есть Луны. в Театр Луны фактически вас привела мама. Да, меня взяли. Да, и именно в Театре Луны вас увидел Филипп Киркоров, пригласил в мюзикл. Но мне было тогда 12 лет, когда я начала танцевать в этом театре. Я танцевала сначала. Сначала там у нас была постановка, называлась «Фанта Инфанта». В ней играл Женя Стычкин, Чулпан Хаматова. А мы с девочками, которые занимались в хореографической студии, мы, значит, танцевали. Мы изображали гусаров, фей, цыганок, черных звезд. Ну, такой кардебалет, да, но такой театральный. Все это так... Ну, интересно. Хороший был очень спектакль, детский такой, без слов. Мы объездили, кстати, очень много городов, и я первый раз тогда ездила за границу, и в Египет я поехала, и в Голландию 2 раза мы ездили. Это было Странный для меня выбор просто... такой. Ну, это... Голландия. Да, Сергей Борисович Проханов ездил вот на всякие всевозможные фестивали, какие-то детских театров и так далее. Неполиткорректно, но без злого умысла. Иронично, но без сарказма. Пристрастно, но по-честному. «Правда-24» и Евгений Додолев. С понедельника по четверг в 19:30 на телеканале «Москва-24».